Всем привет! Сегодня приготовим два салата, которые обязательно должны быть на вашем праздничном столе. Будь то Новый год, Рождество или даже день рождения. И первый салат из несочетаемых продуктов. Одним он понравится, одним не очень. Но я уверяю вас, приготовив такой салат и поставив его на праздничный стол, на котором будет много разных блюд, но гости в первую очередь будут тянуться к нему и съедят его первым. Ну и первое, что нам нужно сделать для этого салата, это взять 50 грамм грецких орехов и обжарить их на сковородке. Таким образом они станут намного вкуснее. Обжаренные орешки отставляем в сторонку, пускай они полностью остынут. Далее нам понадобится два небольших отваренных куриных бедра. Их нужно будет отварить с любимыми специями так, чтобы бедра получились вкусными. Извлекаем из них косточки и только затем полностью все мясо нарезаем на небольшие кубики все нарезанное мясо отправляем в отдельную глубокую тарелку. Далее нам понадобится 3 отваренных куриных яйца вкрутую и их тоже нужно будет нарезать полностью все на кубики. Нарезанные яйца отправляем в тарелку к мясу. Один свежий огурец нужно постараться нарезать на маленькие кубики. Как вы уже догадались, салат у нас сегодня будет насыпной, так как мы все нарезанные продукты отправляем в одну и ту же глубокую тарелку. Затем в этот салат нам понадобится 4 кольца консервированных ананасов. Их тоже нужно будет постараться нарезать на кубики маленьких размеров. И это будет первый продукт, который, казалось бы, не должен быть в этом салате. Но досмотрите до конца. Дальше мы берем один плавленый сырок. Вес у него 70 грамм. Сырок выбирайте именно тот, который вы любите больше всего. И его тоже нарезаем на небольшие кубики. Чтобы сырок легче нарезался, ножик нужно будет окунать в холодную воду. Затем в этот салат нужно отправить ровно пол банки консервированной кукурузы. Ну и последний продукт, от которого будет у многих бомбить и зашкаливать, будут писать в комментариях, что он здесь лишний. Это два зубчика чеснока. Нужно будет натереть либо на мелкой терке, либо пропустить через чеснокодавку. Ну и конечно же, не забывайте про грецкие орехи. После того, как они остыли, их нужно немного измельчить. Итак, после того, как измельчили орехи, чуть больше половины нужно отправить в общую тарелку в салат. Все, что есть в тарелке, нужно будет посолить и поперчить. Соль и перец в этом случае добавляйте по своему вкусу. Сам салат заправляем двумя столовыми ложками майонеза. Стараемся его очень хорошо перемешать, чтобы все продукты равномерно распределились по всему салату. Сам салат раскладываем по салатничках. Немножко на верхушку добавляем зеленого огурца, который должен быть без майонеза. И на саму верхушку отправляем остатки обжаренных грецких орехов. Они должны быть не слишком крупные, но и не слишком мелкие. На этом вот такой вот необычный салат, которым, казалось бы, несочетаемые продукты, но я вас уверяю, когда вы подадите такой салат на праздничный стол, на столе будет много всего, но этот салат съедят первым и будут искать, не осталось ли еще лишняя тарелочка с таким салатом. Пишите в комментариях, понравилась ли вам такая идея, как вам такой салатик, пробуйте, я уверен, он вам тоже очень понравится. А этот салат понравится всем, даже очень-очень большим гурманам. Сам салат очень легкий в приготовлении, а все продукты очень-очень хорошо сбалансированы. А получается так вкусно, что перед ним трудно устоять. И самое главное, его точно будут искать на любом праздничном столе. Первое, что нам понадобится для приготовления такого вкусного салата, это пекинская капуста. Ее нужно будет нарезать небольшими кубиками. Лучше всего использовать саму верхушку капусты, потому что она там самая вкусная и самая воздушная. После того, как вы нарезали вот такое количество капусты, ее нужно будет немножко посолить, немножко перемешать, и я бы сказал, что даже чуть-чуть отжать. Сегодняшний салат мы будем собирать через салатное кольцо. Диаметр у меня сегодня 18 сантиметров. На дно тарелки вот так вот добавляем небольшое количество майонеза. Затем на первый слой отправляем полностью всю капусту, которую вы измельчили. Ее там должно быть не слишком много. Слой должен быть примерно до 1 см толщиной. Вилкой или ложкой делаем ровный, равномерный слой. И этот слой капусты накрываем сеткой из майонеза. На следующий слой нам понадобятся крабовые палочки. 6 штук. Их нужно будет измельчить вот так вот полукольцами. Не делайте их слишком мелкими. Они должны быть средних размеров. Все нарезанные крабовые палочки отправляем на следующий слой. Равномерно их распределяем по всей поверхности и накрываем сеткой из майонеза. На следующий слой нам понадобится заранее отваренные 3 куриных яйца в крутую. Их нужно будет натереть на крупной терке. И после того, как вы все хорошо разровняете, слой из яиц нужно будет посолить и поперчить. Соль и перец, как всегда, добавляйте по своему вкусу. А затем этот слой накрываем сеткой из майонеза. На следующий слой нам понадобится свежий огурец. Полностью весь огурец нужно будет нарезать соломкой нарезанный огурец отправляем на следующий слой, хорошо его выравниваем. Его нужно будет немножко посолить. Не переживайте, если огурец пустит сок, для салата это будет только лучше. Слой из огурца тоже накрываем сеткой из майонеза. На следующий слой нам понадобится 100 грамм твердого сыра, любого по вашему усмотрению, который вы больше всего любите. И его нужно будет натереть на крупной терке. Наверх на сыр делаем небольшую сетку из майонеза, и этот майонез нужно будет постараться по сыру разровнять. И последнее, что нам понадобится, это примерно 200 грамм любой красной рыбы. Ее нужно будет постараться нарезать на крупные кубики. Всю измельченную рыбу отправляем на верхушку салата, и этот слой будет использоваться в качестве украшения. Распределяем кубики из рыбы равномерным слоем. И еще верхушку нашего салата нужно будет присыпать слегка обжаренными семечками кунжута. Они придадут как и вкус, так и красоту. Салату нужно будет дать хотя бы 2 часа, чтобы он настоялся. Снимаем салатное кольцо и смело подаем к столу. Я вас уверяю, такой салатик будет самым красивым на вашем столе и самым вкусным. Попробуйте приготовить такой салат хотя бы один раз, и я уверяю вас, что этот салат станет фаворитом на вашем праздничном столе в течение нескольких лет. Ну что ж, на этом у меня на сегодня все. Вот такой вот красивый, оригинальный, очень-очень вкусный салат сегодня получился. Если вам понравилось, обязательно поставьте лайк, поделитесь видео с друзьями, напишите в комментариях, какой самый любимый ваш салат. Ну а мы с вами встретимся, как всегда, в новых видео на канале Аппетитная Кухня. Всем пока, всем до скорых встреч. Также не забудьте посмотреть еще один очень вкусный салат на праздничный стол.